Спецоперации у берегов Индонезии на месте крушения самолета Air Asia мешает непогода. Высота волн там достигает 4 метров. Тем не менее, сегодня спасатели обнаружили тела 30 жертв, а также хвостовую часть лайнера. Пока не обнаружены черные ящики. Сегодня в Джакарту прибыли более 70 спасателей из России. Они привезли современное оборудование для работы под водой. Также робус ищут специалисты из США, Австралии и Великобритании. Всего более 30 кораблей и 15 самолетов. На борту рухнувшего в море лайнера, напомню, находились 162 человека.